Не, просто, Сань, ты чё? Кажут, на ремнях херня. Без ремнях надо брать. На херня, на брать. Ну, сейчас. Давай. Это спорт. На какой передаче? На первой, да? Дальше. Давай, на какие? На другой давай. Другую, давай на первой. На Повышенный. Вы понимаете, теперь мы ривень профессионализма. Вот, шо. теперь я думаю, людей. Что... Я думаю, что. Ладно, я уже помолчу. Кашифинг сдается, но... Давай! Финалимся, пацаны. Тут просто такая дорога, что... Попробуем еще раз. Сейчас на выходы с Синтая. Да! Я думаю, что хватит. Оказывается, что... Да, оказывается! Все, лучше! Оказывается, оказывается, что ты ошельку более чем... Так почему ж так? Вы ваши oui, на. Моя теория, что что это ошельца хуйня. Реально, это это хуйня. Ну тя. Ошель указывается сильно. Интересно, что мы поломали. Говорю, пацаны, утинка, минус 300 долларов, минус 500 долларов. Не, ну, если честно, то я тоже думал, что шифр, его еба. А что так? Вот что так? Там один цилиндр вес преимущество. Тут три цилиндра. Тут он обороты набирает долго, а это его уже едет. Обороты долго, да. Минус великие рессоры Ты видишь, что Он скаче, скачет, да. У него постоянно щепление. Теперь передком немає. Угу. Там... Ну, прямая передача Пряма делает свое дело. мост, постійно щеплення. Ну вони практично на равних були. Да? Ну фактично і на равних. Дорога така, де в ямі з той стояв, до той, По суті. Так що можна сміливо розглядати по покупка, що один, що другий апарат. Да. Тест-драйв пройшли вони на прочність. Я думаю, що... Ну, ми подивимося, звісно, до них протестуємо, щоб все було добре, все було файно. Ну, так, на першій передачі легенько спробували. Ну, воно. показує, в принципе, что фактично на хотя Хоча, на ваш розсуд. Різниця в штуку баксів фактично. То ремні, то не ремні. Ну, то вже на ваш, на ваш рост. От. дивись. Все в порядке з ними. Ой. Все, короче, друзья, кто хочет, кто хочет их купить, Да, за, Звертайтесь за нами на телефон. От будуть зараз в коментарях писати. Ах ти сука, така, техніку гробиш, потім людям віддаєш. Мужики, То якщо зараз нічого не розвалилось, то значить браку немає точно, він не буде працювати. То правильна обкатка, трошки нагрузки дальше. є і по що... вісму. Да. Але ж блядь.